Всем привет, меня зовут Бобрис Диди. Да, это мое самое первое видео. Если вы не знаете, что такое Бобрис Диди, это мой ник в Роблоксе. Ну и сегодня я хочу вам сделать подборочку мемчиков. Ну что ж, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, а мы начинаем. Все будет здорово. Ты чё, дурак? Нет. Так, Петровна, я прошу открывать бит, прикрывай меня, сейчас буду всех убью. Так.